Я лично верю в очень жесткие реформы, очень быстрые реформы, но их должны делать компетентные люди. Если вы будете ждать, у вас ничего не получится. Если в Беларуси начнутся реформы, что должны делать аналитические исследовательские центры? Бежать, разбирать посты в министерствах? Настоящая проблема даже не в институциях, а в образовании и в культуре общества. Приватизация — это как инструмент, это как, не знаю, молоток, топор или скальпель. Возьмем скальпель для примера. И можно человека вылечить, а можно убить. Что вы делаете медленно, вам это засаботируют. Правила игры должны писать белорусы. Добрый день. Это цикл вебинаров «Белорусские экономические перспективы», который организован Кейс Беларусь и Центром новых идей. Меня зовут Катерина Барнукова, я работаю в Центре экономических исследований «Бирок», и мне выпала честь поговорить с одним из самых ярких украинских реформаторов Тимофеем Милованом. Добрый день, Тимофей. Добрый день. Тимофей Милованов, известный украинский экономист. С 2016 по 2019 год заместитель главы Совета Национального банка Украины. С августа 2019 по март 2020 был министром экономического развития, торговли и сельского хозяйства. С ноября 2020 является советником главы Офиса президента Украины. Несмотря на вовлеченность в политическую и общественную деятельность, остается в академическом мире и работает профессором в Питтсбургском университете в США, а также является президентом Киевской школы экономики, одного из ведущих университетов Украины. Тимофей, вы были постоянным профессором и продолжаете быть постоянным профессором Питтсбургского университета в США, но тем не менее в 2014 году вы приняли решение вернуться в Украину. И вы были не единственным далеко украинцем, который после победы революции достоинства принял решение вернуться на родину. Расскажите, что заставило вас вернуться, зачем вы ехали и довольны ли вы этим решением сегодня? У меня психологическая травма. Я пришел с лекции, читал теорию игр, кажется, или микроэкономику. PhD-шникам, это аспиранты, докторанты в США. И я после лекции, помню, это четверг, кажется, был, прихожу, и это уже вечер, там 6 или 8 вечера, и включаю YouTube. Смотрю, что же происходит в Украине. Это было в тот момент, когда был Майдан, когда была самая такая большая, яркая фаза. Это был, как я тогда этого, конечно, не знал, это был тот день, когда погибла Небесная Сотня, погибли люди вот массово, да, люди, ну, до этого были смерти, после этого были смерти, но это был тот самый день, когда ужасно много людей погибло. И который, на самом деле, изменил историю Украины, потому что до тех пор не было таких смертей в Украине за все 30 лет независимости. И я пришел, включил YouTube, знаете, это как сейчас в Беларуси происходит, все в новостях сидят, что же происходит, да, смотрят, читают, все, очень стрессово. Я включаю и смотрю трансляцию с дронов. Тогда уже были дроны, и они транслируют, летают над центральной площадью, Майдан Незалежности, означает площадь независимости, и вот в ней палатки врачей. Это база лагеря протестующих. И 6 утра, кажется, было, или 5 утра. И это то время, когда начали погибать люди. Я вижу, как эти врачи, докторы, медсестры, волонтеры просыпаются, и потому что принесли одного раненого, принесли второго раненого, третьего, принесли убитого, принесли тяжело раненого. И я вижу, как у них в глазах, а дрон летает и показывает там, может быть, с разных углов, у них в глазах происходит понимание, они такие сонные, у них происходит понимание, что что-то произошло фундаментальное. И как они переключаются от людей, знаете, как вот говорят на войне, трояж есть, да? Когда ты уже тяжело больных не лечишь в красной зоне, в зеленой зоне ты тоже не лечишь слабо, ну там раненых, говоришь, идите разбирайтесь сами, а лечишь средних, да? И я видел, как эти доктора, медсестры переключались от тяжело раненых, бросали их, и переходили на средне раненых, да, переходили из этого нормального, спокойного режима в режим военный.
И это происходило потому, что вот поток, вначале это были точечки, крапельки, как у нас кажут, да, вот капельки, да, а потом это превращается в ручеек, а потом это в реку раненых и убитых, которых приносят. А потом я очень ярко помню этот момент, когда 6 человек бегут с носилками и возвращаются впятером, несут одного шестого, да, то есть потому что снайпер застрелил, уже стреляли не только протестующих, а тех, кто выносил протестующих из-под огня. И это на меня произвело, я до сих пор, вот даже сейчас, ну, может быть, не плачу, но это для меня очень важный момент, формирующий, наверное, это мой якорь, да, и что для меня, как для экономиста в тот момент было, вы понимаете, экономика – это наука про решение конфликтов, когда не хватает ресурсов. И политика – это тоже про то же самое. И мы, вот, украинские экономисты, вот, особенно выпускники Киевской школы экономики, это, ну, наверное, мы составляем большинство украинских экономистов в мире и в Украине, которые хорошо натренированы. И вот до 2014 года мы как-то, знаете, это ставили все в стороне. Это было не наше, вы знаете, это гадость, это грязно, вот это политика, там коррупционеры, это все. Мы другие, мы тут прозападные или провосточные, про какие-то современные, а вот это старое, постсоветское, это все не наше, да. Но ответственность же на нас тоже есть. Потому что мы те люди, которые разобрались, образованные, понимаем, как решать конфликты, чтобы эти конфликты над ресурсами не выливались на улицу, чтобы не гибли люди. То есть и вот в какой-то момент, может быть, это, знаете, нерационально, может быть, это эмоционально, может быть, мама во мне такое воспитала, вот эту эмпатию. Но это для меня ключевой момент разворота в моей карьере, когда я понял, что ответственность лежит в том числе и на мне за то, что я мало сделал для того, чтобы институции работали в Украине. И вот тогда мы начали писать блоги, вначале начали с этого. И тут Юрий Городниченко, кстати, подключился, и он такой мне показал, если у меня было много эмоций, то у Юрия был подход методологический. Он как, знаете, как аллигатор взялся за это и писал каждый третий день. Понимаете, человек, который, может быть, когда-то получит Нобелевскую премию, и каждый третий день писал колонку, вот, и ее читали вначале 6 человек, потом 11, потом 13, вот, а сегодня Vox Ukraine – это главный фактчековый ресурс, ну, это был наш блог Vox Ukraine, мы из него все выросли, работаем в Киевской школе экономики, много из нас вернулись там, или многие работали, уже в правительстве побывали многие из нас, то есть это действительно пример того, как там, от YouTube до 3 читателей, до 11, а потом до реформ в Украине. Это можно сделать там за несколько лет. И это хороший путь, большой. Я бы не сказал, что я полностью вернулся, потому что я все равно поддерживаю большие связи, и я до сих пор преподаю, и где-то половину времени, когда не в правительстве или не работаю, нахожусь в Соединенных Штатах Америки, но также я еще и развиваю образование. Вот результат всего этого, я понял, что настоящая проблема даже не в институциях, а в образовании и в культуре общества. Да. И вот для меня это теперь дело жизни, работать над образованием и над просвещением. Спасибо большое за такой откровенный ответ. Тяжело после этого даже возвращаться к приземленным экономическим темам, но придется. Нет, давайте, да. Да. Ну вот одна из немногих реформ, которые удалось провести в Беларуси в последнее время, это достижение макроэкономической стабильности, и это была реформа, которая во многом мы обязаны ей команде Нацбанка. И действительно так сложилось, что во многих постсоветских странах центробанки являются такой движущей силой технократии и реформ. И в Украине происходило то же самое. Вы были в наблюдательном совете Национального банка Украины, как раз когда он проходил тоже свой путь реформ, как раз когда он делал очень тяжелую, политически тяжелую работу по очищению банковского сектора, по достижению макростабилизации. И вот сейчас мы видим, что украинский Центробанк, он находится под определенной политической атакой, да, можно так сказать. Мы видим, что верхушка, которая занималась реформами, она постепенно уходит из Национального банка. Насколько это вообще опасно, или вот те институциональные преобразования, которые были произведены, они уже необратимы, да?
А если обратимо, то вот что нам в Беларуси делать, чтобы не наступить на те же грабли, чтобы вот реформы проведенные, в частности в Нацбанке, не откатились назад? Если не переходить на личности, а я на личности перейду через секунду, да, во второй части своего ответа. Ну, давайте начнем с того, чтобы не переходить на личности. Что такое необратимость реформ? Реформы всегда можно попытаться обратить. Всегда можно попытаться украсть деньги. Всегда можно попытаться назначить, знаете, каких-то друзей вместо того, чтобы компетентных специалистов. Всегда можно попытаться начать что-то плохое делать. И это удастся, если есть власть. И, второе условие, если общество не понимает, что происходит. Но даже если есть власть, а общество понимает, что происходит, это сделать очень сложно. Поэтому, когда мы пишем законы, когда мы пишем конституцию, когда мы изменяем регуляторов и создаем новые механизмы принятия решений, очень важно, чтобы общество, гражданское общество и общество в целом понимало, что происходит. Тогда они являются гарантом невозможности возврата. То есть даже если заходят плохие люди, и это не факт, что сейчас зашли плохие люди, но даже если заходят ужасные люди управлять каким-то регулятором или даже всем государством, необходимо, чтобы общество понимало и следило за тем, что происходит, и сопротивлялось. Вот сегодня, чуть ранее, вот буквально 20 минут назад, я был на небольшой встрече, где обсуждалось что-то по вопросу рынка земли. И обсуждали политики высокого уровня. И для них очень большим фактором были ветераны вот этой войны или конфликта с Россией, да, атошники. Мы их называем, у нас было это называется атошники, антитеррористическая операция формально называется. Вот, и разговор, я вижу, как политики говорят, и говорят, ну а что же подумают атошники про это? Если мы с землей поступим так, они завтра будут на улице, да, они будут протестовать, и это большая проблема, да. То есть вот эта вот небольшая группа людей, которая имеет определенный интерес в прозрачности приватизации земли или передачи земли им, защиты их прав, они будут за этим следить и будут протестовать. И на это политики реагируют, даже если у них там хорошие или плохие предпочтения. Так вот, очень важно в реформе Национального банка обратиться к 3 аудиториям. Первое – это policy makers, то, что называется. Второе – это, то есть те люди, которые принимают решения. Второе – это экспертное сообщество. И третье – это общество в целом, чтобы они понимали, что происходит и где опасность отката реформ. И если общество это понимает, откатить не удается. И вот поэтому то, что мы видим в Украине, мы видим, что это в новостях, что же происходит с Национальным банком, есть у нас откат или нет. Это внутренний конфликт между личностями, да? Пришла новая команда, борется со старой, а старая борется с новой. Или это действительно попытка там начать печатать деньги, знаете, или банки каким-то образом выводить ресурсы, да, воровать деньги у вкладчиков и так далее. Что же на самом деле происходит? Это критически важно, потому что из-за того, что за последние 4-5 лет произошла эта реформа, но в процессе этой реформы общество поняло, насколько важно иметь правильного регулятора, вот повзрослело общество, эта тема стала понятная для журналистов, она стала покрываемой, она стала новостной, да? Потому что 5-10 лет назад, и что там, что-то с Нацбанком, это какой-то скучный регулятор, все в тишине, да? То есть критерий для необратимости реформ – это все-таки образование экспертного сообщества, журналистского сообщества, гражданского общества и объяснение обществу в целом каких-то простых вещей, прошу прощения, которые важны для них, чтобы они понимали и защищали и создавали необратимость реформ. То есть реформа фиксируется не людьми, которые внутри регулятора или политики, не законами, не даже изменениями Конституции, а тем, что люди готовы выходить на улицу и защищать эти реформы. Следующий вопрос, вы на него уже частично ответили. Одна из реформ, которая предстоит в Беларуси наверняка, потому что мы не сделали ее в прошлом, это приватизация.
И вокруг нее вечно очень много мифов и страхов, да, распродадут заводы, уволят рабочих, будет безработица, заводы закроют, мы потеряем свой промышленный потенциал, вместо них на их месте откроют там торговые центры и ночные клубы, мы потеряем наших инженеров, наши технологии и так далее. Как делать приватизацию правильно, да, и как правильно ее коммуницировать народу, чтобы эти страхи не воплотились и чтобы люди их не испытывали? Меня политтехнологи научили никогда не говорить народ, а говорить люди. И обращаться к конкретным людям, в конкретных группам людей и так далее. И вот в этом есть, мне кажется, какая-то правда. Да? Правда, потому что нам нужно объяснять людям, конкретным людям, станет ли им лучше или хуже от приватизации. Приватизация – это как инструмент, это как, не знаю, молоток, топор или скальпель, ну, какой-то такой инструмент. И можно, например, возьмем скальпель для примера, и можно человека вылечить, а можно убить. Идея, которая стоит за приватизацией, состоит в том, что мы хотим развивать экономику через увеличение роли приватного частного сектора. И для просто экономики и бизнеса, произведения товаров и услуг, и для, конечно, в том числе и для публичных товаров. Даже, понимаете, какие-то услуги, например, можно, чтобы делал частный сектор. Идея, которая за этим стоит, это то, что частный сектор более эффективный, чем государственный. Но процесс перехода от государственного сектора к частному, он болезненный. Он очень болезненный. Тут очень много опасностей. Опасности состоят в том, что, например, процесс приватизации может захватить какая-то группа людей, как это происходило в Украине. И в результате мы создали олигархов, и олигархи теперь нам не дают развиваться. Да? Вот такая проблема есть. Такое может произойти и в Беларуси. Или могут быть в процессе, как у нас, например, Запорожский алюминиевый завод выкупила российская компания приватизации и распилила. Вот, ну просто чтобы убрать конкурента. И такое тоже может быть, да. Поэтому очень важно приватизацию делать компетентно. Есть хорошие примеры, например, Польша, да, где был разработан механизм, созданы были государственные фонды или псевдогосударственные фонды, они между собой конкурировали. То есть создана конкуренция. Вот я в это верю. В то, что в процессе приватизации нужно следить за прозрачностью, создавать условия конкуренции. Но в любом случае лучше приватизация, чем ничего не делать. Потому что государственный сектор, он, конечно, в долгосрочном периоде, в будущем все равно себя, изживет. Да? Сейчас у нас есть, это традиционный сектор, но у нас сейчас есть новая экономика, у нас вызовы глобальные экономические, идут изменения технологические во всем мире, и нам надо это развивать. И, кстати, в Беларуси есть все предпосылки, вся база для того, чтобы быть, прежде всего, IT, высокие технологии. Да? У вас огромное количество успешных стартапов мирового уровня. Да? И нам, я не хочу сравнивать с Украиной, но очень часто мы завидуем вам, да, в то, что у вас есть люди и экосистема для развития вот этой новой экономики. И вот я думаю, что важно следить за тем, чтобы часть людей не захватила процесс приватизации и не сделали себя олигархами, и дать возможность новой технологии, новой экономике развиваться. Да? Желательно, очень важно продумать, как сохранить этот потенциал, который, или то, что у вас есть сейчас в промышленности. Мы тут тоже иногда вам завидуем. Например, у нас сейчас идет большое обсуждение, в узких кругах в Киеве. Мы вот купили МАЗы у вас или Киевсовет, город администрация покупает МАЗы, автобусы, и тут большая дискуссия, а почему же мы украинские не покупаем? И кто-то говорит, что надо защищаться, протекционизм надо покупать. Кто-то говорит наоборот, это конкуренция, кто мешает украинским компаниям быть конкурентоспособными и конкурировать с МАЗом, да? Почему киевляне должны платить за плохое качество? Вот, поэтому очень важно не потерять МАЗ, как пример, да, или еще что-то. И тут я бы все-таки очень серьезно подошел к вопросу о мониторинге того, что будут делать с предприятиями после приватизации, о наложении инвестобязательств, о наложении обязательств по модернизации для тех, кто будет приватизировать, и создал законодательную базу, которая позволяет блокировать процессы. Например, в Украине, когда
как убивался завод алюминиевый запорожский. Там очень же быстро останавливались, я не знаю, или печи, или домны, как их правильно назвать. Если их останавливать быстро, то их уже нельзя восстановить, их можно выкинуть, да, и за этим нужно следить, чтобы такого не было, чтобы не было просто саботажа от конкурентов. То есть вопрос национальной безопасности, вопрос стратегической безопасности, он есть, про него нужно не забывать. Нельзя просто, знаете, так бросить, вот будет рынок, кто купит, тот и будет. Нет, это опасно, но останавливаться не нужно. Поэтому очень четкий мониторинг, механизм остановки приватизации, но в то же время прозрачность и конкуренция. Это легко говорить, это понятные принципы, на практике очень будет сложно это сделать. Поэтому тут нужны люди, которые умные, которые не коррумпированы, которые в интересах общества работают и которые имеют опыт прохождения приватизации или проведения в разных странах и понимают, что, какой инструмент успешный, какой нет. Потому что все будет в деталях. Все будет зависеть от конкретных деталей. Но если мы говорим про людей, которые имеют опыт, это получается, что без иностранных консультантов, по сути, нам не обойтись в этом вопросе, верно? Да, но надо готовить своих, потому что в конце концов, вот, ну, когда я работал, вот вы видите, моя позиция, она такая смешанная между, я все-таки очень прорыночный, но я и очень за суверенитет Украины, поэтому, знаете, я сталкивался с ситуацией, когда внешние консультанты все равно не всегда работают в интересах Украины. Поэтому про это нужно думать. И нужно максимально... Вот меня учила Гонтарева этому. Это была глава Центробанка, которая провела успешные реформы внутри Центробанка. Она говорит, когда ты не разбираешься и не можешь уволить человека или не можешь заменить, ставь зама, которому ты доверяешь, чтобы он быстро научился или она быстро научилась. Вот здесь то же самое. Да, нужны консультанты, но моментально нужно готовить кадры, которые будут разбираться, тренироваться, и чтобы буквально через полгода или через несколько месяцев они уже могли действовать сами, да, максимально самостоятельно. То есть вот что не делают вот все эти консультанты международные и организации, они не очень заинтересованы в том, чтобы capacity, да, способность, компетенции были наращены внутри страны, а это нужно делать. Вам нужно наращивать исследовательские центры, образовательные центры, экономических консультантов, растить своих, которые внутри Беларуси. Вот здесь должен быть протекционизм, интеллектуальный протекционизм должен быть, да. А вот рыночный, надо открывать рынки, нужна конкуренция. Но правила игры должны писать белорусы. Но если вот делать все вот так правильно, да, подходить с умом, аккуратно, анализировать, выстраивать системы приватизации или других реформ, которые были бы вот прозрачными, которые имели бы массу контролей, да, чтобы не допустить ошибок, тогда можно упереться в другую крайность, когда реформы будут слишком медленными. Не, вам нужно это делать быстро. Вы не сможете это делать, если вы будете ждать, у вас ничего не получится. То есть, смотрите, вот когда-то вот Бальцерович в Украине же тоже был, да, Бальцерович и много советовал, и там такая дискуссия, от него очень часто, ну, по крайней мере, может быть, и то, что я понял, что реформы нужно делать быстро. И я всегда такой говорю, ну, как можно быстро? Мы наделаем ошибок, да? Вот, это же не пройдет, люди пострадают. И все равно, я считаю, лучше делать быстро, чем правильно. Вот лучший враг хорошего. То, с чем я столкнулся в Украине, когда был министром, это то, что мы быстро сделали, то мы смогли сделать. То, что вы делаете медленно, вам это засаботируют. То есть очень часто статус-кво побеждает, потому что люди боятся инноваций, они хотят изменений, но они их боятся, да. Вот у нас я не хочу обобщать, но в Украине есть такая проблема. Мы очень хотим изменений. У нас уже было сколько, у нас была независимость 90-х, 2 революции майданных, да, там 2004 год и 2014, электоральная революция, Зеленского выбрали, ну и можно говорить, что и дальше будет, скорее всего, это происходить. То есть мы хотим изменений. Мы хотим быть демократией, мы хотим быть свободными. Но при этом, когда мы начинаем говорить о том, что давайте откроем рынки, мы начинаем, давайте не спешить, давайте аккуратно. И вот так уже 30 лет, да? Понимаете, если бы мы
в 90-х сделали быстро, разрешили бы рынкам конкурировать, а не создали бы монополии. Понимаете, мы создаем монополии и потом начинаем заниматься протекционизмом. То есть все-таки мы по-настоящему рыночную экономику не сделали. Мы ее сделали наполовинку, а потом апеллирование к социализму. Да, давайте защитим тех, а давайте защитим этих. Так не работает. Надо быстро проламывать систему и запускать конкуренцию. Основной принцип конкуренции, и он должен быть выше. Действительно, можно наломать дров в процессе этого, но у вас сейчас будет возможность, историческая возможность. Не очевидно, что если вы ее не используете, когда она будет в следующий раз. И не очевидно, что если вы ее затянете, ну вот знаете, имплементацию, у вас же не только, это же проблема не в одном человеке, например, не в президенте или не в группе людей вокруг. Это же там сотни или десятки тысяч чиновников вокруг, которые в старой системе были очень успешны. Вы хотите эту систему поменять. Это для них угроза. Сейчас, если вы выиграете, они будут дезориентированы. У вас будет какой-то период, чтобы у них возможность отобрать власть. Если вы не закрепите новую структуру общества, в том числе экономическую, вернется старая, просто будут другие фамилии. Да? Будет как в Украине, знаете, эти качели, такая, американские горки. То все хорошо, то все плохо, все хорошо, все плохо. То мы растем, то мы падаем. И на самом деле в среднем экономически, ну не то чтобы стоим на месте, но развиваемся не очень. Вот этого важно не допустить. Поэтому я лично верю в очень жесткие реформы, очень быстрые реформы, но их должны делать компетентные люди. Лучше ставить идеологически правильных, я имею в виду прорыночных и компетентных людей, даже если они там не лояльны или не очень, но нужно ставить людей, которые понимают, что они делают, и давать им возможность сделать, и это делать очень быстро. Иначе ничего не получится. Это моя точка зрения, ну, возможно, я не прав, да, но я не верю, что можно сделать медленные реформы. Вот вы как раз, когда были министром экономики, вы очень быстро сделали земельную реформу. А вопрос земли, он и для украинцев, и, собственно, и для белорусов, он такой очень... болезненный. Да, политический, потому что каждому человеку он близок к сердцу, земля воспринимается как нечто святое, и хотя в Беларуси, может, и роль сельского хозяйства чуть меньше, чем в экономике Украины, но она тоже все равно велика. Поэтому вот очень интересно, чтобы вы поделились своим взглядом. У нас даже на самом деле вот реформа рынка земли, она почти не обсуждается. Там мы говорим о приватизации, мы говорим о макроэкономической стабильности, а вот право собственности на землю даже самые прогрессивные экономисты боятся упоминать. Зачем нужен рынок земли? Надо ли бояться, что кто-то приедет и все скупит? И как у вас получилось сделать эту реформу? Ну, еще не получилось, потому что еще ее могут развернуть, еще нужно там сотни резолюций Кабинета министров принять для того, чтобы она заработала. Вот как раз сегодня я это обсуждал уже не в роли министра, а в роли президента Киевской школы экономики, про то, как мы мониторим действия, которые необходимо принять для того, чтобы все-таки запустить этот рынок, да, или довести это до конца. Это не очевидно. На самом деле, смотрите, что будет происходить или что происходит в Украине. Я не знаю, насколько это может происходить в Беларуси, но вот под эгидой того, что давайте подождем, на самом деле происходит ползучая приватизация, безоплатная, за взятки у чиновников, да, то есть она может принимать форму прямой приватизации, ну вот знаете, как участки там по гектару, по 2, там по 6 соток кто-то берет, приватизирует там участки в городах, либо там, где над надрами, над полезными ископаемыми, да, где в будущем можно добывать и продавать эту землю, да, кто-то раздобыл карты, да, георазведки, и там потихонечку выкупает, типа, вроде под сады, знаете, а потом, и это все делается десятилетием, и на самом деле там миллионы гектаров выводятся из государственной собственности, там огромное количество механизмов могут быть. Это все делается медленно и аккуратно, и тихо, и в тишине. И в это время те же самые люди стоят и в парламенте, в Верховной Раде Украины рассказывают про то, как земля является, знаете, святым для людей, Конституция ее защищает. Вот приведу пару примеров. Я был на эфире одном, и один из наших бывших президентов говорит, что землю нельзя продавать. Ну вы что, каждый гражданин Украины имеет право. Да, это один из наших первых президентов, и вот он прям критикует нашу реформу земли. И на перерыве к нему подходит глава комитета аграрного и говорит, ну слушайте, с уважением к вам,
президент. Но если вы сейчас будете продолжать это говорить, я просто расскажу, что у вас есть, точнее, у вашего сына аграрный холдинг, 150 тысяч гектаров, и вот мы сейчас это в эфире все озвучим, и понимаете, то есть какой цинизм, да, рассказывают, что мы защищаем, а сами за это время собрали, да, и уважаемый президент бывший, да, или еще один пример, там, оппозиционная партия определенная во время голосования выступает тоже, как выходит человек и начинает кричать, как у людей хотят все скупить и украсть, а на самом деле у него 60 тысяч гектаров под контролем. Да? То есть как только такие бароны возникнут, они возникнут, если ждать, да, они потихонечку начнут все равно себе эту землю под контроль зажимать. Да? И поэтому, да, конечно, будут говорить, это очень такое, ну, знаете, очень личностное, да, очень легко напугать людей, что землю у них украдут. Но на самом деле ее украдут, если не открыть прозрачный рынок. Вот. И как с этим бороться, чтобы не украли, не раскрыли? То есть вы всегда можете создать, и нужно сделать закон про там eminent domain, про что-то, что государство всегда имеет последнее право и всегда может вернуть эту землю и забрать, если, не дай бог, что-то пойдет не так. На самом деле та же самая проблема, как с приватизацией. Да? Пугать будут тем, что землю распилят, ну или заводы распилят, а землю там уничтожат, да, и кто-то ее соберет. Но на самом деле втихую будут ее пытаться делить. Поэтому надо сразу делать прозрачные рынки, прозрачную приватизацию. Ну и очень важно не забыть выровнять правила игры, то есть создать финансовую поддержку для того малого, среднего фермера или просто гражданина Беларуси, который хочет приобрести себе землю, но не имеет сейчас средств. Да? Чтобы не было такого, знаете, неравенства. Тот, кто накопил деньги, или тот, кто богатый, имеет право все скупить. Да? Чтобы такого не было, надо финансовую поддержку давать. И вот я думаю, что надо просто это очень быстро делать. Примеры запусков рынка земли есть. В той же Украине можно сейчас посмотреть, как проходит это. И просто взять людей, которые это проводили. Да. Спасибо. Такой немного шкурный вопрос. Это про роль исследовательских и аналитических центров. Вы немного его уже затронули. Если в Беларуси начнутся реформы, что должны делать аналитические исследовательские центры? Бежать, разбирать посты в министерствах, консультировать, больше работать со СМИ? Как поменять свою деятельность? Две стороны этого вопроса. Первое, важный вопрос, идти во власть или нет. Это для каждого, кто более не менее будет иметь какие-то компетенции, нужно ответить на вопрос. Второе, как быть полезным и не оставаться просто теоретиком. Да? Даже если вы работаете с практикой и с данными, очень часто экономисты, они консервативные, они держат определенную идеологию, очень доктрины у них высокие. Да? А на практике необходима будет гибкость. И вот поэтому ответ на первый вопрос: нужно идти внутрь, нужно идти во власть, потому что изнутри вы сделаете намного больше. Вы знаете, как мы говорим про демократию, и когда люди жалуются, общество жалуется, говорит, вот у нас плохие политики. Задаешь человеку вопрос, а ты голосовал? Он говорит, так а что голосовать, там одни уроды, да? Ну вот тогда человек не имеет права жаловаться, если он даже не голосовал, да? Вот, поэтому делайте то, что можно. Точно так же с экономистами. Экономисты не имеют права жаловаться на то, что провалены реформы какая-то определенная, если, когда у них была возможность пойти во власть, они не пошли. Власть не будет чистой. Это такой грязный бизнес будет вначале, это будет бардак, это, может быть, даже часть людей будут там плохие, коррупционеры и так далее, часть людей хороших. Это будет, знаете, базар, где все, Вавилон какой-то, да, надо туда идти и делать то, что можешь. А теперь возвращаясь к тому, как быть полезным, да, полезность состоит в том, что ты умеешь создавать компромиссы и при этом не отступаешься от своих принципов. То есть нужно уметь, вот по-английски можно сказать, you have to get along, but you don't have to go along. То есть нужно уметь находить компромиссы и добиваться, и двигаться вместе, но при этом это не означает, что нужно продавать свою веру, да, вот, потому что не удастся запустить идеальные рынки. Политические ограничения, популизм, постсоциалистическая культура наложит свои ограничения. Нельзя сделать все, но тут надо это принять и, знаете, быть таким real politic, да, реализмом. Поэтому гибкость определенная нужна, и вот я бы сейчас рекомендовал тем людям, которые заинтересованы в том, чтобы пойти во власть, начинать готовиться к тому, чтобы быть более такими практиками, да,
понимать, то есть изучать опыт других, говорить, советоваться с людьми, которые были внутри, как оно работает на самом деле. Потому что вы должны быть очень хорошим политиком, очень хорошим менеджером для того, чтобы быть успешным. Одного экономических знаний недостаточно. Вот. И два дополнительных аспекта, про которые нужно думать. Доверие внутри команды, потому что как у нас ломают, это начинают нашептывать всем, а тот плохой, а тот этот хороший, и все со всеми переругались, да. Вот это, знаете, связано с тем, что, людей легко перевести на личности, да, и конфликты раздуть вне пропорций. И это может происходить всегда, это и при революциях такое происходит, и при развитии, и в политике происходит. Поэтому нужно уметь или понимать, что это провокация, и минимально переходить на личности. И последнее, конечно, количество экономистов очень ограниченное. И произойдет следующее, что первая волна оголит исследовательские центры. Вот, и те, кто зайдут, а кто дальше будет готовить. Поэтому надо как-то думать про то, кто будет готовить, и сразу же, уже сейчас начинать подготовку нового поколения. Да? Не забыть про то, что для этого необходимы ресурсы, и проводить адвокацию и среди международных партнеров, и внутри, и бизнес просить, чтобы поддерживали. То есть образование и подготовка кадрового резерва на вторую волну тех, кто пойдет во власть после того, как первая выгорит, это уже сейчас должно быть приоритетом номер один. Про международную помощь. Понятно, что она во многом помогает держаться пути реформ, да, создавая мотивацию и стимулы для полисимейкеров внутри реформируемой страны, но иногда она бывает и контрпродуктивной. Какой международной помощи в первую очередь искать? Просить консультантов или просить, не знаю, каких-то четких инструкций? Что лучше всего работает, на что нужно ориентировать международную поддержку? Это как с любым механизмом, нужно понимать, как он работает. То есть нужно изучить, какая доктрина, policy doctrine, policy framework. Да? У Мирового банка своя, у МВФ своя, у ЕБРР своя и так далее. Это надо сразу понимать. То есть тут нужны специалисты, которые понимают на концептуальном уровне, как они работают. Дальше. У вас будут конкретные офицеры с других сторон. С ними надо построить хорошие отношения. Потому что у них свои карьерные, скажем так, карьерные цели, и у них внутри своя какая-то политическая динамика внутри организации, да, и очень часто у них может быть не такого высокого уровня проблемы, как как бывают внутри развивающихся стран, где все со всеми ссорятся, но у них тоже есть какие-то свои цели, это надо очень хорошо понимать. Поэтому компетенция в плане динамики этих организаций, это важно. Вот, этого мало. Надо тогда понимать, как они работают достаточно жестко в плане, у них у большинства это framework conditionality, да, условия. Они ставят условия, иногда эти условия ставятся поверхностно, иногда их сложно выполнить, и начинается тяни-толкай такая борьба, да. Поэтому надо попытаться максимально четко продумывать, может быть, меньше в этих условиях записывать, но перевыполнять, чтобы репутация у страны была хорошая среди офицеров, или, по крайней мере, у людей, которые работают с офицерами, была хорошая репутация. Когда вы построите хорошую репутацию, например, как Центральный банк в Украине, Национальный банк в Украине, построил хорошую репутацию, потом уже все, что они говорят, воспринимается окей. То есть это, подходите к этому как career concerns, да? Вам нужно построить репутацию перед этими организациями, вы ее построили, когда вы ее построили, тогда с ней легко работать. Поэтому я бы вначале, не был бы амбициозным, обещал простые, легкие вещи, выполнил бы их и говорил, смотрите, мы реформаторы, у нас есть трек, да, у нас есть результаты, история проведения реформ, мы выполняем, мы хорошие люди, поэтому в будущем теперь мы уже выросли, и мы можем говорить, что нужно. Иначе могут навязываться разные вещи, некоторые из этих вещей, не будут продуктивными, да, потому что не всегда, они хотят конкретных результатов и сегодня, а на самом деле нужно вкладывать в capacity развитие, да, в развитие, чтобы, в компетенции самого и государственной службы, и политической. Это долгосрочный процесс. То есть надо готовить людей, надо работать с политиками, чтобы они между собой не ссорились, надо работать над стратегией, над решением каких-то проблем. Где-то надо принять, что сразу все не изменится. Так международные организации не будут глубоко делать, они будут пытаться одеть на голову такой же фреймворк, который
которые они в других странах делали, да, поэтому тут, с ними нужно сложно. То есть очень четко следите за репутацией, выпускайте людей, которые их понимают, которым они доверяют, но в то же время эти люди должны, знаете, не бегать к ним, там, проситься у них, а вот представлять все-таки Беларусь суверенную. Спасибо. Ну и финальный вопрос. Какие у вас будут советы и пожелания будущим белорусским реформаторам? Вы знаете, как я не имею права какие-то советы давать, у нас у самих тут не получается, да, вот, поэтому, дай бог, я бы себе совет дал бы, но я просто могу пожелать успеха, надеюсь, у вас получится, и мы у вас сможем научиться тому, как делать реформы более успешно. Я вам желаю действительно успеха, это исторический момент, надеюсь, все будет хорошо, надеюсь, люди будут жить лучше, а вот эти вот все проблемы прекратятся. То есть, 21 век же все-таки демократия на улице, да, пора бы уже как-то вот это наследие Советского Союза забыть и превратиться в успешные, в современные страны. И нам, и вам. Да, взаимно. Спасибо большое. Вам спасибо.